Наша улица. Светом разбужена сонная улица, в радужных брызгах газон. Солнышко рыжее ласково жмурится, летний примерив фасон. Ласточки шустрые звонкими криками славят родившийся день. А ветерок под небесными бликами дремлет, летать ему лень. Улица жизнью опять заполняется смехом и гулом машин. Настежь у окон глаза раскрываются, слушая шепот рябин. Ночной город. Заря в окошке не горит, а время предрассветное. Еще моргают фонари глазами разноцветными. Спит город, тикают часы, напротив дом сутулится. Порою желтые такси проносятся по улице. Ничьих не слышно голосов, лишь ветер в окна ломится, качает сети проводов, колокола на звоннице. Сквозь тучи лунный свет плывет, но скоро ночь закончится. Обнявшись, парочка идет, им тоже спать не хочется. Под ноги им снежок летит, дорожку стелет белую. Мой кот Федот во сне урчит, поет мне колыбельную. А эти стихи я посвящаю городу Новомосковск 70-80-х годов. Старый город. Память меня унесла далеко, где вкусный хлеб, лимонад, молоко, где мы с дочуркой по парку гуляли и паровозику дружно махали. В зелени скверов наш город купался, в сердце моем старый город остался. Возле Победы был скверик с сиренью, прятались мы под сиреневой сенью. Помню, как площадь тогда называлась. Вечером там молодежь собиралась. Много народу, что сесть негде мухи. Площадь тогда называли Банухой. А в Новый год возле елочки домик, в нем и зайчишка, и сказочный гномик. Горка из снега в оранжевой краске, мы словно жили волнующей сказки. Милые сердцу названия всплыли: весна и рассвет, Руслан и Людмила, Радуга, школьник, Тимур и спортивный. Все так знакомо, но разве не дивно? Память, что рельсы от севера к югу, старый вагончик несется по кругу.